Любимая, здравствуй. Мне жутко, жутко. В любом скоплении всегда один ты. Пишу тебе из каменных джунглей в твои непроходимые лабиринты. Придумал новое время года, чтоб таял снег и падали листья. Да, очень рад за твою свободу, порядок действий и образ мыслей. Заметь, что больше не упрекаю, не плачу в трубку, не шлю угрозы. Я согласился, что ты такая, но, как и принято, слишком поздно. В несуществующем поединке я погиб, и закрылись двери. А что пишу? Да вчера на рынке купил собаку, а ты не верил.